Дома. Только я начал тебя обрабатывать, а О. ты газил и ушел. Здорово, Колумбия! Здорово! А, видно, что все мне говорят, что Колумбия Колумбия. Купил в Тюмени. А. Нормально, кофта. А ты сам откуда? Как? Я? Ага. Жоде. В смысле, у меня написано Россия. А, ну в принципе правильно, Одесса же русский город, правильно? Вот это же Россия, А что ты по-украински разговариваешь? Я могу и по-русски, и по-украински. Вот, пожалуйста, разговаривай, пожалуйста, на языке хозяина, на русском. На языке хозяина? Ну конечно, ты же сказал Одесса Россия, значит мы хозяин. Или как хозяин ты? я сам себе хозяин. Да, какой-то хозяин, у меня Колумбия х... он хозяин, дед. Ну, Это Шаттл Колумбия я... или штат Колумбия? Кто тебе там хозяин, дед? А сейчас кто? Трамп, да? Да, или, это уже я или знаю. Кто, кто у тебя там, кто, кто то будет там руководить? Ну, ты, кстати, вот когда будет... когда пойдешь на выборы в России, ты за кого голосовать будешь? Я ты что, за Володю голосую то. За, а, за, а у за тебя какого, тебя за какого Володю ты голосуешь, дед? Фамилию Володя можешь mm -hmm. назвать? А? Че ты нервничаешь? Фамилию говорю, Володя назвать можешь? Ну, Путин, а что такое? О, не о, о, это другое дело, понимаю. Да И на какую улицу? а что, а решать там? Не надо решать там мне хозяин. Да, я, я, я знаю, себе сам я, знаю, кто я, кто, я... у меня хозяин. Да. А у тебя кто хозяин? У меня нет хозяина, я свободный человек, я сам себе хозяин. Ну, а что ты меня спрашиваешь, хозяин? Я, я тебе говорю, так я, я же сам в России а живу, а ты трофейный делай. А? Я в России живу, Не понял. а ты трофейный. Какой трофейный? Ну какой, хреновый как? трофейный, в мастерке Колумбия, плохой трофей. А ты, ты, где живешь? В России живешь ты? В России, в Белгороде. Ну, и, ну и что? Что, что? А ты в Одессе, а ты где? трофейный. Ну? Что и ну? Чё? Что ты нукаешь? Не запряг. На какой улице? Баранки гну, на какую блядь, улицу? и чё? что? На ты, какую что улицу? ты в Белгороде На какой улице в Одессе живешь, трофейный? Ну? Что ну? На, Дерибас... на Дерибасовской. А, ты блядь, больше никак... никаких больше улиц в Одессе не знаешь, да, трофейный? Почему? А ну, повер... ну, на а ну, а ну поверни баклажку, бутылку пива. С какой целью? Я посмотрю, на каком языке на ней написано. Ну что? В смысле, ну тут уже по-русски написано. Ну и что? Ну где-то в Одессе по-русски на бутылках пишут. Дед, зачем ты мне Зачем ты мне У меня завод свой на русском, я все пишу. Я сам себе хозяин. Русского завод. Дед, тебе не рассказывали в детстве, что врать нехорошо. Какой врать, дед? Дружище, ты что? Вот это? В Одессе нет бутылок пива Жигули на русском языке с этикетками. Это я тебе говорю как подполковник контрразведки. Зачем а ты... я че тебе, друг, друг, под, ты товарищ мне, ты, подполковник? Ты мне балабол! Я ты. что, ты похож на идиота, да, что ли? Ты похож на идиота, дед. Похож, похож. В каком городе живешь? Говори да. правду, пока не поздно. А, а я... я тебе говорю, чего Одесса. Ну, не в Одессе. Ну, вру, да, вру. Я ну, конечно, не в Одессе. Очаков в Очакове ну... тоже нет бутылок пива на русском языке. Не надо мне врать, нет. дед. Это бесп... бессмысленно и бесполезно. Ну, Очаков но за, я завозю по морю, ту, через Турцию везу ну, понятно. в Челябинске. Да, дед, я, я так подозреваю, дед, что ты пытаешься меня троллить. Но это бессмысленно. Ты себе на статью наговариваешь Дискредитация вооруженных сил я... Российской Федерации. Ты вот скажи, в чем, в чем мне выгода, что я тебе троллю? Я не буду? знаю, может, ты, как все, как все мы, только так умеешь разговаривать, только ложью. Россияне все врут, и ты вот так вот. Я не русский, я обрусевший. Так я сказал... Я, не вру. я, я же не сказал русский, я сказал россияне. Ну, Это же не... Опять не. Ну, я обрусевший. Баранки же. Баранки. Говори правду, где же. Знаете баранки. Не, я водителем, я баранки не гну, я баранку кручу. Где ты крутишь баранку, говори? А ну в окошко покажи, я Одессу знаю. О, блин, вот невеста. Смотри. Ну, сегодня выпал снег, смотри. В Одессе видите? снег выпал, в Одессе сегодня плюс 14. Что ты мне чешешь? Смотри. Ну, что ты мне чешешь, в Одессе плюс 14. Да какой снег выпал он, я что, вру? Да, дед, ты дегенерат. ты дегенерат. А зачем ты волосы красишь? А? Зачем ты волосы красишь? Я даже не седой. Вот. А, а ты скажи, а как ты пересаживал волосы, ты их с жопы выдирал и в голову всаживал, да? Да не, я взял, как, у тебя жена есть? Ты с какой целью интересуешься, у тебя все равно не стоит. Да я просто говорю, чтобы взял кучерявый, пересадку сделай, бать, кучерявый. Слышишь, дед, а скажи мне, вот если мы придем, да. так, так сказать, к тебе в Одессу, не если даже, а когда мы придем к тебе в Одессу, и новую, да. вместо твоей вот этой квартирки, настоящую домовину тебе предоставим, хочешь? Да, каждому свое, может, мы тебе предоставим, Блядь. Не хочешь, Что жить? Ты не хочешь жить в домовине, нет? Ага. В домовыне не хочешь жить? Да мы все там будем жить. Ты думаешь, что думаешь, я боюсь домовыны боюсь? боюсь? А я просто, понимаешь, как бы я начинаю сомневаться. Может, из Кубани? Я пытаюсь понять, откуда ты. Да я тебе говорю, что я из Одессы. в Одессе чё? плюс 14, в Очакове тоже. Ты врешь, дед. Ёб твою мать, вот ты, блядь, Фома не веришь. А что ей, тут неверующий Фома? В Одессе нет бутылок пива, в Очакове тоже на русском языке. В Одессе снега нет, я знаю точно, потому что я в Крыму сейчас, я на флоте служу. Ну, ну что, я не знаю, какая погода в Одессе и в Ачапе. А друзья меня привезли Какие через Турцию, через привезли Какие друзья? Какую Турцию? О, кстати, Правильно, привезли, российское пиво в тебя везли из Турции через Крым. Что ты несешь? Да я тебе говорю, я что, брехать буду? Да, ты брешешь. Да не что я тебе... От, блядь, мне смысл драться. А да я не знаю. Ну, я тебе показываю еще что Что ты мне показываешь? Российскую бутылку пива, которую тебе привезли из Турции. Ну что ты несешь? Через, Через Турцию привезли. Я же тебе покажу. Мальборо, я куру бывает. Господи, вот. А тебя как я тебе говорю. Вот а ты... тебя как зовут? А? Как тебя зовут? Василь. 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 А... Хочешь работать на контрразведку российскую? Что-что? На контрразведку российскую хочешь работать? Да на что она мне нужна? У меня своя контрразведка. Какая-то у тебя контрразведка своя? Ну, своя. Ну, что так? ты думаешь, что я так? Какая? Я же за... под кодом зашел. А что, что ты думаешь, думаешь так? я так? Никакой пью. пользы для России матушки не приносишь. Сидишь языком телепаешь, а только пиво российское пьешь. А надо бы работать на страну матушку. Любишь Россию? Да, не, Я Россию люблю и Украину люблю. Не, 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 а я, тут я надо я определяться. Люблю что, что это за проститут? А поляков любишь? Людей рабочих люблю, uh -huh. а, а политиков не люблю. А капиталистов. А? Капиталистов любишь? А что, что такие капиталисты? А, что ну, есть люди, а есть капиталисты. Вот есть пачка масла в холодильнике. Yeah. Покажи. <свят> ну, наш, нашего а, ну, я. Я буду хочу показывать. посмотреть. Масло, масло давно не видел. Покажи. <свят> Что ты брешь? Да покажи, <свят> действительно, масло давно не видел. Так хочется посмотреть хотя бы на масло. <свят> ну, давай. Он, дай у меня. Он, Жинка с дочерью у меня. Можешь. Ой, господи. Масло ирбитское, сливочное крестьянское. В Очакове тоже на русском языке, да? Там друзья провожу. А, тоже в Турции. А что у тебя там за сердечко такое желто-синее на стене висит? На стене желто-синее? Да, желто-синее. Ну, прапор украинский у меня был. А, да. Ну, я не буду показывать, потому что сейчас mm. скажете, что вы, как поймете, что я из Украины, то и не будете за мной балакать. Mm. Дед, что ты мне врешь все время? Где это сейчас в Украине снег? <laughs> ну, и... ну, за окном еще, за окном. Бать, Пиво русское, масло русское. Что ты мне все время <laughs> врешь? ха <laughs> я не... не я думаю. Та я на... дружишься. О, сынуля пришел. А ну давай сына позови. А, не, что это. А, В армию российского призову ты же любишь Россию? Не, у него, у него шеврон желто блакетный А, то есть сын у тебя воюют за Украину, да? А ты Россию сидишь, рубишь, да? Ой, трофея. А я за да, Россию это... А чё, я, честно, я ну, как-то странно дед. Не нравишься это мне. Какой-то предатель ты и сына предал, и нас предашь. Да я же не баба, что я даже нравится мужикам. Так я говорю, предатель ты. И сына родного предашь, и нас. Как предашь? Кто решил так? Я. А ты кто? тебя что, зловещие провалы в памяти? Не, я просто говорю, кто ты? Военком, чи кто? Ты за кого? Ох. Ты, за кого? ты за кого? Ты за Россию, или за Украину? Я за справедливость, дед. И я. Не, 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 не слышу. Сын, значит, за Украину, ты, значит, за Россию. Не слышу. Пиво у тебя российское, масло у тебя российское, на стене желто-синее сердечко. Паспорт у тебя какой? Ой, блядь. Вот как в жизни бывает, да? Паспорт у тебя какой? Украинский. А, угу. а Одесса Россия, да? Конечно, Россия. Я же говорю предатель. Короче. Ну, конечно, предатель же. Короче, я предатель, да? Ну, а кто? Если Одесса тебе Россия, то ты сначала их предашь, потом нас предашь. Не, ладно. Давай, слава Украине. Я... Че ты мне говоришь? Я... Откуда ты? А? Откуда ты? я Вот, дружишься, но я тебе скажу, что я Очакив, я честно тебе В Очакове говорю. нет снега. Тебе показать прогноз погоды на Очаков? Вот брехун где-то, вот брехун. А пиво где российское? А пиво где российское взял? Ой, господи. И главное, мост. дружить, нет. Давай. Яка, яка різниця? Давай. Ну, Я головне кажу тобі. Слава Україні. Ну, понял, давай. Понял. Героям слава. Давай, давай. Героям слава. Дякую. Дякую. все. Все добре. Хитрий дед. <laughs> ну, давай, давай. Если не хочешь со мной разговаривать. Не, не колешься, дед. Да Ты... не, мне, мне, приятно было с вами побалакать, что это. Адекватная людина. Вы адекватная людина. Mm. Да, вот я сумніваюсь в тебе. Ти і туди, і сюди, розумієш? Mm. Та не, я не туди, сюди. Я... я просто я не, я не даю прово... не провоцирую людей, это... ну, а, знаєте. А, а хіба в Росії є люди? Mm. Та люди скрізь є. Mm. Mm. Ну, тому вони mm. тому і лізуть, вони вбивати, українців, тому що люди, так? Да? Mm. А ми їх тут спровокували, да? тому вони лізуть, що ми їх спровокували. А треба було садити, сиди, як нишпорка, і не відсвічувати. Тому, тому тоді б вони не лізли. Вірно? Ой, мутний ти дід, ой мутний. мутний. Омут. Омут. Не подобаєшся ти мені, дід. Зовсім не подобаєшся. Знаєш, сказати слава Україні то нічого не сказати. А щоб не провокувати цапів, ну що значить не провокувати ЦАПів? То що, здатись, чи що? Я взагалі про політику нічого не хочу балакати. Ага, я. От так от, да. я, ну. я хочу, щоб було над Україною мирне небо. А Миру, то. А якщо це буде рускій мир, то що? Нехай, так? Да? Ні, не нехай. Хай буде які люди, які виберуть, хай такі буде. Ти Та Скільки років? 60. А я вже придумав, старий, блядь друже. Ладно, все. Давай, не будемо. Давай, будь здоров! Було б здоров'я. Була б Україна і здоров'я буде. А з такими, як буде. ти. Буде. З такими, як ти, хто його знає. Мутний ти, мудний, бувай. який мудний. Я так і не зрозумів. Чесно, може, ви зрозуміли, напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Я, я нічого з цієї розмови не розумів. Ну пиво ж в нього на російській мові. В Одесі снігу нема. Іра Шалигіна, е Дар'я Клімова, дівчата. Важно нема снігу, але я точно знаю, що вчора було плюс 14 в Одесі.